Добрый вечер всем. Я сегодня решил заняться проблемой, которая возникла у меня дня 3-4 назад. Короче, дикий скрип сзади при проезде глубоких ям и лежаков. Ну, естественно, что кроме как новая подвеска здесь, кроме как отбойник здесь скрипит на штоке амортизатора, ничего больше вроде как не может. Все остальное осмотрел, но стянул его кое-как. Кстати, сходит прям тяжело вообще. Сейчас мы его смажем весь. И вот это вот смазка. И все вернем назад. Кстати, стянул недавно новыми с этими хомутами пластиковыми скобы. Короче, зад у меня подстукивал. Я его прям потрогал, пошевелил руками вот такой. Он подстукивает, хотя у меня белые стояли поменьше размером, длиной поменьше и по ширине меньше. Ну вот, короче, я поставил вот эти более широкие, и сейчас вообще классно. Вообще шевелений никаких нет. Но я взял хомуты еще больше, еще большие, совсем большие, прям вот огромные. Вот такие вот, вот видите, вот такие огромные хомуты. И вот решил, что как только те растянутся и звук появится, шевелить я их буду время от времени, то я вот эти вот поставлю. Просто эти жалко срезать сейчас, те ставить. Пускай пока походит, посмотрим. Очень туго затянул, прям вообще хорошо. Ладно, сейчас все это смазываем. Короче, отвлекаюсь немного. И опору внутри тоже смажем. Точнее, мы опору не будем, а смажем сам отбойник. Итак, начал в гараже, заканчивающий на монтажке. Вова затянул, блин, 2 болта не смог, 2 шпильки не мог сорвать. Приехал, они подняли, сорвали, я уже тут все намазал. Здесь-то не скрипело, но на всякий случай, заскрипит через некоторое время, решил и здесь эту сторону обслужить. Здесь то же самое. Вот такие вот крепкие, вот вообще затянул я здорово, конечно. Поэтому хомуты не хотелось большие ставить. Жалко их. Прям вообще хорошо сделано. Ну что, натягиваем, все собираем и проверяем. Все, до следующей встречи. Всего хорошего всем.